З 1 листопада знову розпочав свою роботу зимовий плавальний басейн фізкультурно-оздоровчого центру. Доброго здоров'я, вважаємо жовтоводці! Перед вами чаша зимнього плавального басейну. Перед вами ще один об'єкт, куди ми будемо вас приглашати для того, щоб ви укріпляли своє здоров'я, щоб ви приводили своїх дітей, внуків яких ми навчимо плавати. а некоторые из них пополнят нашу спортивную секцию для того, чтобы повышать свое спортивное мастерство. Но прежде чем рассказать о режиме работы нашего зимнего плавательного бассейна, я, естественно, от имени всего нашего коллектива хочу поблагодарить дирекцию комбината, поскольку, естественно, уложены большие финансовые средства в наше время для того, чтобы подготовить эту воду, чтобы она соответствовала всем требованиям, которые предъявляет к нам СЭС. Поблагодарить дирекцию за то, что они в это сложное время дают возможность все-таки и нам заниматься вашим здоровьем. Как же будет плавать, работать зимний плавательный бассейн? Зимний плавательный бассейн мы будем строить работу следующим образом. Вторник, среда, четверг, пятница. Бассейн будет работать с 6 утра до 20 часов вечера с перерывом с 13 до 15 часов. Суббота. Зимний плавательный бассейн будет работать с 8 до 20 часов, перерыв с 13 до 15. А в воскресенье плавательный бассейн будет работать с 8 до 17 часов. Ну и как я уже информировал, понедельник – выходной день. Уважаемые желтоводцы, естественно, мы бы хотели, чтобы вы сами приходили к нам, приводили своих детей, внуков, а мы со своим спортивным коллективом сделаем все возможное для того, чтобы вы ушли от нас довольными. Я хочу нашей желтоводцев познакомить с директором физкультурно-здоровительного центра Буряк Евгений Анатольевич, который приступил к своим обязанностям с 1 октября. В конце лета перед, передо мной, перед нашей вновь образовавшейся службой, была поставлена задача 1 ноября открыть бассейн. Скажу сразу, было очень сложно. Было очень много сложных моментов, но, к счастью, мы с честью вышли из этого положения. Огромное спасибо, как уже выше было сказано, дирекции комбината, администрации нашей службы, ремонтному участку и всем тем людям, которые принимали участие в запуске зимнего плавательного бассейна. А на зараз душові кабіни у роздягальнях басейну працюють. Було зроблено ремонт, у котельній замінено трубопровід. Тож перебоїв із гарячою водою не передбачається. Температура води в басейні дорівнює 28 градусам. Басейн, як ви бачите, працює, всі доволі, плавають. Була проблема з кришею, у нас стекла. Ну цю проблему сподіваюся, ми теж вирішили. залатали. В общем, на даний момент поки проблем нету. Будет проблема на следующий год по запуску, но постараемся за это время решить. Еще хочется отметить, с 10 числа стартует программа наша по обучению детей 3-4 классов плаванию. У нас есть инструктора, которые будут с ними обучать, поэтому обращаюсь к родителям, не бойтесь, приводите сюда, оздоравливайте детей. Их научат плавать, положат их на воду. Это будет это полезно для детей в качестве и настроения, и осанки и здорового образа жизни. Старшие классы – это, пожалуйста, свободное плавание. Дети покупают абонемент, заходят. И есть инструктор, который за ними смотрит. Они под присмотром инструктора, просто у них свободное плавание. А по программе третьих, четвертых классов с ними целенаправленно работают тренера. Их учат ложиться на воду, не бояться воды. Дают им первоначальные азы плавания. Я приглашаю вас посетить наш зимний плавательный бассейн. Ми ждемо вас з відкритою душою. приходьте к нам, оздоровлюйтесь, отримайте заряд здоров'я, позитива і всього самого найвищого. Щодо вартості відвідування, то вона дещо зросла порівняно з минулим роком. Але з огляду цін на енергоносії це підвищення є мінімально необхідним. Ми проводили моніторинг дивилися аналогічні басейни в Кривому Рагу, в Дніпрозіржинське, в Олександрії. Ну чесно гарян. Цены на порядок выше, чем у нас. Ну, как бы в теперешнем состоянии, положении цены на энергосители выросли, поэтому пошли на такую крайнюю меру. Ну, я считаю, что это на 2 гривны мы 2 гривны подняли, это не очень много. Расценки следующие. Для работников ВОЗГОКа разовое посещение 14 гривен, соответственно абонемент на месяц 140 гривен, 10 гривен детский абонемент. 100 гривен на месяц абонемент. Для жителей города 24 разовое посещение, 240 будет абонемент на месяц стоить. В Днепрозержинске, например, посещение в бассейн стоит 60 гривен. Разовое посещение. Правда, там включается бассейн, тренажерный зал, но все равно в комплексе это выходит нормальная сумма. В Крем минимальный от 30 гривен. В Александрии тоже где-то в пределах этой же суммы. У зимовому басейні працюватимуть два професійні тренери, що навчатимуть дітей плаванню. Отримати інформацію щодо роботи секції та записатись до тренера можна зателефонувавши до фізкультурно-оздоровчого центру або завітавши особисто. На даний момент у нас буде працювати секція обучення плавання дітей, як і в прошлої години. То есть родители могут привести детей, если даже они абсолютно не умеют плавать, записать в секцию, оставить ребенка на 45 минут, и эти 45 минут будет заниматься тренер именно обучением детей, начиная с самых основ. То есть мы ложим, учим ребенка лежать на воде, учим его правильно дышать, учим его правильно работать, соответственно, руками и ногами. Дети могут приходить любого возраста, начиная с 5 лет, но главным критерием у нас является рост ребенка. То есть минимальная глубина у нас метр десять. Соответственно, ребенку нужно хотя бы метр двадцать иметь роста для того, чтобы он хотя бы мог спокойно стоять и дышать. Возрастных ограничений у нас, соответственно, нет. То есть это могут быть дети 10, 11, 12, 13 лет. И старше также. То есть если у них есть необходимость, если они изъявляют желание научиться плавать, конечно, они могут приходить и записываться. Есть несколько вещей, что необходимо знать батькам, которые решили записать дитину на секцию сплавания. Взять у терапевта справку. Обязательно о состоянии здоровья, о том, что ребенок может посещать бассейн. Обязательно для мальчиков это шапочка плавки, для девочек это шапочка купальник, а также банная принадлежности, то есть мыло, мочалка, полотенце, тапочки. Вот и все, весь небольшой набор, который нужен ребенку. Секции работают у нас все время, начиная с трех часов дня и заканчивая семью часами вечера. Это со вторника по субботу. В понедельник у нас в этом году решили сделать санитарный день, поэтому 5 рабочих дней дети могут обучаться плаванию. Противопоказаний практически нет никаких, потому как плавание ⁇ это, я думаю, единственный вид спорта, который гармонично влияет и на сердечно-сосудистую систему, то есть и на опорно-двигательный аппарат. То есть работе э, родители могут приводить своих детей со всеми практически заболеваниями. То есть, но главное предупреждать нас об этом. То есть, чтобы мы знали, в какой плоскости, то есть уже нужно работать с ребенком. Также возможно у нас индивидуальные занятия, но эти вопросы решаются уже непосредственно на месте здесь у нас. Окром плавального бассейна на базе физкультурно-оздоровчего центра работают разноплановые спортивные секции. То есть двери центру, працюють різнопланові спортивні секції. Тож, двері центру де, щиро ради всем відвідувачам, завжди открыты.